Неудачный дубль чбрек. За мной! Джейсон? Джейсон? Ты где? Джейсон? Джейсон, ты где? Не так. За мной! Джейсон? Так ты не должен был... За мной! Джейсон? Джейсон, ты где? Стой! Джейсон! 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 Реалистично сделать. Давай. Погнали. Не понял? Почему свет вырубили? Джейсон! Джейсон, братан! Джейсон! Не понял? Почему свет отключила? Джейсон! Джейсон! Джейсон, да! Джейсон, братан! Давай. Раз, два, три. Джейсон! Джейсон, брат! Джейсон! Джейсон! Стоп! Дом! Что случилось? Чего вы не пошли? Я страшная, Я не что ли? слышал звука. Привет, братан. Привет. Ну что, пойдем ко мне домой? Да блин. Как-то нереалистично. Как-то мы стоим, как два робота, знаешь, такие в игре. В натуре. Давай, знаешь, давай снова братский колобок сделаем и после этого. А, да, Потом давай. срежем. Давай. Неудачный дубль чбрек. Сейчас ко мне домой Пошли передохнем. сейчас ко мне домой, передохнем, потом пойдем погуляем. Давай. Стой, пошли Да. сейчас ко мне домой, передохнем. Да блин. Не, смотри. Ну что, пошли сейчас ко мне домой. Сам не могу. Сейчас. Ну что, пошли ко мне домой. Передохнем. Передохнем, а потом пойдем погуляем. Да. Ну представь, ты просто, я к тебе пришел, и ты мне рассказываешь, что делать. Ну что, давай пойдем. Давай пойдем. Ну что, давай пойдем. Импровизация возможна, если что. Да. Ну, привет, братан. Привет. Ты начала? Нет, выключи. Привет, братан. Я не могу, я смотрю на его серьезное лицо. Я не могу. Да я могу чуть улыбаться тоже, но... Не надо. Да, Не надо. О, качели освободилась. Пошли. Я не могу, на фоне этого я стою. Я больше не буду вашим оператором. Тебе зарплату. Ни за что больше на свете. Нет. Когда они закончат текст. О, тут на качели. Мне как-то слишком резко все равно. О, тут на качели. Вот так вот действительно шел, так резко остановился. О, кто-то на качели. На качели.
Говорят, здесь иногда можно встретить призрак. Да. Говорят, здесь можно встретить призрака. Да, ну, ты серьезно? Нет, но теоретически это правда. Ой, блин, еще раз, неудачный дубль. Кстати, а ты знал, что по местным легендам вместо этого парка... Блин, стойте! Говорят, здесь можно иногда встретить привидение. Да, ну, блин. Призрак. Да в чем разница между призраком и привидением? Призрак звучит круто. Я не знаю, как здесь снимался. Призрак твой будет здесь. Еще раз ты мне скажешь, что делать. 1, вперед! Нет, стой. Блин, он идет сюда. Может, напишем, это неудачный дубль? Да, нет, ну это будет удачный дубль, но частично неудачный. Что за бабочка на меня села? Сейчас забыл опять, что хотел сказать. Блин. Блин, он идет сюда. Подожди, Да. ты должен вначале взять камень. Да, я понял, выключай. Да. Что происходит с этим местом? Почему тут постоянно вырубается свет? И что произошло с Джейсоном? Что здесь происходит? Что происходит с этим местом? Почему здесь постоянно выключается и включается свет? Блин, я забыл! Дела плохи. Блядь, подожди, подожди. Тебе не кажется, что ты, во-первых, слишком долго в одну точку залипаешь? Да. А во-вторых, быстро увидел. во-вторых, нет, ты быстро, даже дело не в этом. Ты просто посмотрел, такой, дела плохи, и пошел. И ты сразу встал и побежал. Тебе не кажется, что ты же стелс, ты должен это... Во-первых, должен довольно тихо сказать, дела плохи. И пойти лучше вот туда, видишь, вот эти кусты. И недолго, меньше. Вот сюда. Не, и смотри, ты просто идешь, вот так, подержи это. А что ты камеру не вырубил? Да поближе, мне кажется, надо было подойти. Что происходит с этим местом? Где Джейсон? Почему здесь постоянно отрубается свет? Ё! Вас не видно уже, вас не видно, вас не видно, вас не видно, вас не видно. Вернитесь. Опять, Маша, опять, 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 опять. Где он? Эй, дура тупая, дура тупая, дура тупая. Одного раза достаточно. Нет, ей одного раза недостаточно, она с одного раза никогда не понимает. Чё ты кричишь сразу? Мимо меня пробегает такая, вот бежит, бежит, бежит быстро за тобой, мимо меня. Вот с такой скоростью бежит. А ты чё камеру? Нет. Так, я включил, мы все равно это срежем. 3, 2, 1. Как я чуть не упал, конечно, на этой воде.
Подожди, Машу не видно. Как, не видно? Да, да, да. Так, знаешь, с таким освещением меня с черным этим не видно будет. Это тот красивый песик. Да, Да, с фонариком. Милый, красивый, и зато всегда видно. Да. Да. Я его еще там увидела. Давай, пошли. Так, подожди, сейчас пусть пройдут. Это сам собак, который меня красиво. Да. Вот это оранжевое. Ну ничего. Так, смотри. А ты решил? Да, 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 да. Стоп. Так, смотри, значит, я вот так иду, поворачиваю, и будет видно уже. На счет 3. Да. 3, 2, 1. Стой! Ты в кусты должен был. Вон в те. Вот блин. О нет, свет врубился. Только не это, блин. Свет включился. Да тоже не то, тоже не то. Стой, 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 стой. Ты нереалистично говоришь. Ты можешь сказать, даже черт, это будет менее клишировано, чем «О, нет». Или только не это. Ты можешь просто сказать, блин, свет. И быстрее побежать. Все, будет хорошо. А ты куда? Ты куда? Ты должен был вот сюда. Блин, точняк. Куда? Вот по этой стороне. Куда? Актерище. Все, я сейчас буду прыгать. Давай. Все, путь освещен. Сейчас. Я разбегусь и... Снимаешь? Перепрыгнул, дорогие друзья! А назад? А назад? Нет, а назад перепрыгать. Ах ты, с разгона только может. Вот смотрите мастер-класс, подержи, подержи, подержи. Ну хорошо, сейчас. Смотри мастер-класс, прямо отсюда. А я призрак. Так, Смотрите, без разгона показываю. тебе вообще видно было? Без разгона. А мне можно попробовать? Ну, Не, не надо. да, ты лучше, но я... Ты говорил, что я вообще не смогу. Я... Вот так вот, дорогие друзья. Только могу. Не понял. Звук идет откуда-то сверху. Но там ни хрена нет. Что за хрень? Не понял. Звук идет откуда-то сверху. Ты неправильно сказал, что потому что... Ты знаешь как? Я говорю, сейчас у нас удивление. Такой, звук идет откуда-то сверху. Ты должен сказать, звук идет откуда-то сверху. Это то, как ты сказал, да, как надо? Выключай. Куда так низко? Да, слышишь? В другом месте скрип. Немного быстро сказал и рано. Да, слышишь? Их перевесили. Немного не так. Да, еще раз. Да, слышишь? В другом месте скрип. Ты уже просто нереалистично сказал. Ладно. Да, слышишь? Там скрип. Не там, не так. Сказать. Да, слышишь, в другом месте скрип. Да, слышишь? В другом месте скрип. Не так надо. Да, слышишь? В другом месте. Блин. Да, слышишь? В другом месте скрип. Ага. Да, слышишь? В другом месте скрип. Ты тихо это говоришь. Я тебя убью. Еще раз. Ты просто говоришь, да, слышишь, в другом месте скрип. Ладно, еще раз, подключай. Да, слышишь? В другом месте скрип. Ты уже хреново сказал. Да, я тебя убью. Вот уже который день, вот эта наглая морда просит меня, чтобы я подходил к людям и говорил, типа, извиняюсь, может там отойти от съемок, потому что он боится разговаривать с людьми. Да, наглая Да. морда? Который день. Я уже чувствую себя бухгалтером, честное слово. Отказываю, принимаю, отказываю, принимаю. Уже чувствую себя этим предпринимателем. Да. Юрист, блин. Ну да, вот. Так вот, все, пошли, значит. Крыса ты, Гош. Хорошие. А где хочу? Реально где? А что там раскрепело? Маша, стоп. Так, ты же должен сказать. Нет, ты это говоришь. Что именно? Да, ты еще даже спустя не сказал. Я сказал, вот ты впереди. Ладно, еще раз. Как ты бежишь? Как ты бежишь, Наруто хреново? Как ты бежишь? Сам Наруто.
Все, считай до 3, потом. Так, все, включено? 3, 2, 1. Валим. За мной. Вот сюда, вот сюда. Да. Да. Давай рядом, чтобы я помню. Да, Видно вас обоих. Все, так, Маша, во-первых, ты дальше. лучше она станет туда. Да, встань туда. Так, а запись идет вообще? Запись не Да, идет. конечно. А, идет. Все. Так, Маша, вставай. Да? Да. Вот. Все, мы меняем репортера. Так, Маш, значит, бери это. Смотри. Только попробуй, из фильма сразу полетишь нахер. Давай. Так вот. Значит, смотри. Прикол, знаешь в чем? Мы должны, значит, и это все на камеру. Так вот, значит, сейчас стоим. Значит, помнишь, да, я считаю до 3, ты считаешь еще до 3. Вот. И вода не прям перед нами, а чуть-чуть дальше нас. Вот. Да, чуть-чуть. На скамейку не стоит, но мы можем, если что, выйти. Давай. Так, значит, льешь воду, и тогда ты просто испуганно говоришь, валим, срочно. И мы убегаем вот в эту сторону. Только чтобы штатив не задеть. Да. Блин, а мы сможем? Что-то забыл вставить в съемку. По легендам, когда ты слышишь в этом парке... Неправильно уже. По легенде, если ты в этом парке слышишь странный звук, то значит открывается портал в мир мертвых. Да, блин, заново. Но если звук резко прекращается, то значит... В камеру не случай- смотри. Вначале проследи за тем, чтобы мы оба в кадре были, Маша. Ой. Ну мы оба в кадре сейчас должны. Ну да. Да, все, Правда, тогда спиной. иди сюда. Вот так вот оба в кадре. Блин. Дебилка. Аккуратней. Давай, все. Водой полетим. И бежим или просто должны Да, нет, дура! Мы еще не начали. Так вылазь. А то я на тебя воду вылью. И включишься нахрен из фильма. Так вот, сейчас мы должны досчитать до 3. Идиотка. До 3. Ты считаешь еще до 3. После моих 3 ты мысленно, не вслух, считаешь еще до 3. И после этого начинаешь. Ясно? Так, смотри, мы стоим, смотрим. 3, 2, 1. Валим! Ты не понимаешь, что это как-то тупо совсем выглядело? Очень. Так, Маша. Дебилизм. Там люди видны. Меня, надеюсь, не видно было. Не. По-моему, у тебя не очень получилось, знаешь? Ну, потому что, во-первых, у тебя почти не двигалось это. Ничего. Надо более произошло следующее. Когда мы бежали, я довольно сильно отстал. И этот призрак, он догнал меня. Ну, то есть она. И когда она до меня дотронулась, перед глазами резко появилась какая-то вспышка, после чего я оказался в каком-то непонятном месте. Походу, это и был мир мертвых. Он выглядел точь-в-точь, как этот парк, но окутанный густым туманом. И вокруг него были огромные стены, вот так чуть ли не до небес. Ну, то есть перелезть их было никак вообще. В общем, там были призраки. И в этом мире просто они не были призраками. Они были нам, по-моему, немного мешает эта фигня.
А? Давай. Подожди. Давай. Как... Но если вкратце, когда мы убегали от призрака, ты в какой-то момент исчез. Ну, знаешь, во-первых, ты опять слово просто не... Со мной же произошло следующее. Когда мы бежали от призрака, я очень сильно отстал. И этот призрак догнал меня. Ну, то есть она. Блин, неправильно. Джейсон, это ты? По-моему, ты чуть рановато. Так это должно... В мире живых. Короче, непонятно, что там, можешь мне в глаза не светить? Скрип снова слышен. Давай уйдем отсюда, пока он снова не исчез. Ну, немного. Но знаешь, даже несмотря, что я... Стоп, ну ты не прям подходишь, ты делаешь 2-3 шага. Не-не-не-не-не-не-не. Это не то, блядь, что-то не то, по-моему. Кто? Джейсон? Это ты? Да куда ты подходишь, ну А ты ё-моё. точно. Со мной же произошло следующее. Я забыл текст И мы стоим тут и снимаем какой-то сценарий, который он не знает, дорогие друзья. Хотя знаете что, я бы так же делал. Полностью солидарен с ним, все хорошо.